Когда только познакомился с девушкой, сердце стучит вот так. Когда идешь на первое свидание, оно стучит вот так. Когда ведешь ее за руку, оно стучит вот так. Когда впервые целуешь ее в щечку, делая ей предложение, оно стучит вот так. Потом вы женитесь, у вас рождаются дети, большая семья, быт, шопинг, супермаркет, школа, садик, памперсы. И вот так стучит.